спортивного Виктория. Школа номер 164. Хореографический отца Зяево. Хореографический коллектив Экспрессия. Хореографический коллектив Барбы Танцев. Что встречайте, коллектив спортивного танца «Импульс», хореографический коллектив «Искры Шоу», хореографический коллектив «Тунцы», хореографический «Адзапы» сюрприз, ну и, конечно же, образцов коллектив «Радость». Точно за аплодисменты всем нашим участникам! Ну, я хочу, конечно же, конечно же, представить нашу жюри. ведь Без него никак, и сегодня она решит, кому же все-таки достанется первое, второе, третье место в разных номинациях. Ведь, и у нас их сегодня две в разных возрастных группах. Внимание, сегодня на эту сцену выйдет ровно 569 юных артистов. Все, не не как говорится, представляю главу культура, методист. Внимание! Прошу вас, Татьяна Ильинична. Итак, наши члены жюри. Добролюбова Наталья Владимировна, ваши аплодисменты. Преподаватель современной хореографии Харьковского училища культуры Мизина Юлия Леонидовна. Преподаватель студии модерн-джастанца Гелеги Харьковского дворца культуры и творчества. Ваши аплодисменты нашему уважаемому жюри. Итак, Татьяна Ильич, пару слов для наших юных конкурсантов. Добрый день, дорогие участники, уважаемые организаторы, члены жюри, гости, родители. Харьков славится традици... хореографическими традициями не только в нашей стране, но и во всех уголках мира. Все руководители знают. Наши самодеятельные танцевальные и профессиональные э, исполнители представлены практически во всех жанрах. А такое их победное шествие начало начиналось всегда вот с таких конкурсов, с таких коллективов. Э, хочется пожелать э, сегодня всем честной конкурсной борьбы и э, новых открытий, как среди маленьких юных исполнителей, так и среди коллег наших коллег-хореографов-постановщиков. Пусть здесь будут творческие взлеты, творческие открытия всех с праздником, да здравствуют традиционные хореографические корпусы. Спасибо большое, Татьяна Великой. Занимайтесь вашим почетное место в зале, конечно, среди жюри. Да, прошу вас. Погубные аплодисменты наших зрителей, конечно же. Да. Ну что ж, ребята, вам тоже спасибо большое посмотрим на вашу творчество. Итак, занимайте ваши места с кулисами.